Московская зима не щадила никого, ветер бил по стеклам, снег ложился толстыми слоями на крыши и машины. В частной клинике на окраине города стояла почти священная тишина. Лишь где-то в коридоре мерно тикали часы и звенели капельницы. В палате номер 407, у самого окна, лежал человек, о котором знала половина мира, шейх Саид Аль-Хамди, миллиардер, привыкший командовать сотнями людей и получать все, чего пожелает. Но здесь, вдали от дворцов и песков, он был просто больным мужчиной, бледным, измученным, с глазами, в которых застыл холод. Врачи говорили, сердце не выдержало. Слишком много лет власти, денег и одиночества. После операции он жил, но будто не хотел жить. Каждый, кто приближался к нему, чувствовал ледяную стену. Ни одна медсестра не задерживалась у постели Саида дольше 3 дней, кто-то не выдерживал его резких слов, кто-то его молчания. Он мог бросить стакан, если чай был не той температуры, или повернуться к стене, не сказав ни слова. «Этот человек не хочет жить», — шептали в коридоре, «он даже на свет не смотрит». Но в тот день в палате появилась новая медсестра, Анна Петровна. Ей было за 40, русская женщина с уставшими, но теплыми глазами. За плечами – смерть мужа, взрослая дочь и десятки ночных смен. Она тихо вошла, не испугавшись его холодного взгляда, и без слов начала приводить в порядок тумбочку, переставила лекарства, аккуратно поправила одеяло, открыла шторы. «Слишком темно», – спокойно сказала она, – «вы же не на кладбище. Свет нужен, если хотите, чтобы сердце вспомнило, как жить». Он хотел ответить колкостью, но не нашел словарь. Эта женщина говорила с ним не как с богачом, не как с больным, а просто как с человеком. Через минуту она поставила перед ним термос и добавила: «Обед через 20 минут. Если не поедите, я все равно принесу. Привыкайте». Саид нахмурился. Никто и никогда не говорил с ним так просто и уверенно. Он хотел усмехнуться, но губы дрогнули. И вдруг впервые за долгое время он почувствовал не злость, а интерес. Прошло 2 недели. В палате номер 407 все шло по заведенному Анной порядку: аккуратно заправленная кровать, чистый подоконник, утренний свет, льющийся сквозь открытые шторы. Даже воздух будто стал другим. Вместо удушливой тишины слышался тихий шорох ее шагов, легкий запах чая и шелест страниц газеты, которую она приносила каждый день. Анна приходила ровно в 8 утра, всегда в одинаковом белом халате, с собранными волосами и добрым лицом, на котором отражалось усталое, но спокойное терпение. Каждый ее день начинался с одной и той же фразы: «Доброе утро, Саид. Дышим глубже. Жизнь начинается с дыхания». Он молчал. Иногда закрывал глаза, делая вид, что спит, иногда отворачивался к окну. Но Анну это не смущало, она продолжала говорить, как будто не ждала ответа. Рассказывала о погоде, о враче, который снова потерял ручку, о соседней палате, где пациент впервые улыбнулся после инсульта. Ее голос был мягким, с легкой хрипотцой, и напоминал ему то, чего давно не слышал – человеческое участие. Однажды, когда она поставила на стол чай и кусочек яблочного пирога, Саид впервые заговорил. «Зачем вы это делаете? Все равно я не выздоровлю». Анна повернулась к нему и ответила спокойно, почти с улыбкой. «Привычка. Заботиться». Эти слова задели его больше, чем он ожидал. Привычка, у него самого когда-то была привычка, каждое утро читать молитву, писать письмо сыну, смотреть на восход. Но с годами привычки сменились приказами, а слова – деньгами. С этого дня он начал наблюдать за ней. Как она поправляет одеяло у старика в соседней палате, как помогает санитарке нести ведро, как наклоняется к пожилой женщине, чтобы выслушать жалобу. В ней было что-то, чего ему не хватало – тихая сила. Через несколько дней, когда Анна включила радио с легкой музыкой, он неожиданно сказал: «Не это, включите русскую, скрипкой». Она улыбнулась. «Слушаем Чайковского. Он помогает сердцу вспомнить, что оно живое». В ту ночь Саид впервые уснул без снотворного. Ему снились не дворцы и охрана, а просто снег за окном и чей-то мягкий голос: «Весна пришла незаметно». Снег за окном растаял, подоконники начали запотевать от солнечных лучей, а в воздухе чувствовался легкий запах талой воды и надежды. В палате номер 407 тоже что-то изменилось, больше не пахло безысходностью.
На тумбочке стояла чашка с настоящим кофе, на стене висел календарь, и даже цветы, которые Анна поставила в банку из-под меда, ожили, расправив лепестки. Саид теперь мог самостоятельно садиться в кровати, а иногда и вставал, держась за поручень. Врачи удивлялись, прогресс потрясающий. Но сам он знал, дело не только в лекарствах. Все началось с простых, почти детских ритуалов, которые Анна превратила в привычку. Утром – дыхание, днем – прогулка по коридору, вечером – музыка и чай. Однажды, когда они шли по длинному больничному коридору, Саид спросил: «Почему вы не боитесь меня, Анна? Все остальные смотрят с опаской». Она ответила просто, не глядя на него: «Потому что я вижу в вас человека, а не шейха. А человек – это всегда надежда». Эти слова прозвучали в нем долго, будто ударили в самое сердце. В ту ночь он не спал, думал о жизни, которую прожил в пустоте. Много лет он покупал внимание, любовь, дружбу, но никто не говорил с ним по-доброму, просто так. С каждым днем Саид начинал все чаще улыбаться. Когда Анна забыла в палате свой шарф, он аккуратно сложил его и положил на кресло. Когда однажды она пришла усталой, он предложил ей сесть и сказал: «Отдохните, сегодня дежурю я». Она засмеялась, но в ее глазах блеснули слезы. Такого обращения она не слышала давно. Однажды утром, когда Анна вошла в палату, Саид уже стоял у окна. Он открыл его сам и вдохнул прохладный воздух. «Как странно», — сказал он, — «я привык к вашему голосу. Без него будто сердце молчит». Анна подошла ближе и ответила тихо: «Значит, сердце снова учится слушать». Это и есть выздоровление. С того дня он каждый раз встречал ее словами, которые когда-то слышал от нее сам. «Доброе утро, Анна. Дышим глубже. Жизнь начинается с дыхания». Лето стояло в самом разгаре, когда Саид наконец покинул больницу. Все вокруг цвело, деревья, улицы, даже взгляды людей. Он стоял у дверей клиники в светлом пальто, опираясь на трость, и казался другим человеком. В его глазах больше не было той мрачной пустоты, что пугало раньше. Он улыбался, тихо, по-русски, как научила Анна. Анна проводила его до машины. Солнце отражалось на капоте черного майбаха, и запах жасмина наполнял воздух. Саид протянул ей конверт, тяжелый, золотистый, с его печатью. «Это благодарность», — сказал он, по привычке официальным тоном: «вы сделали больше, чем врачи. Примите, пожалуйста». Анна посмотрела на конверт, потом на него. Ее глаза были спокойны и мягкие. «Нет, Саид, не нужно. Главное, что вы живы. Это и есть чудо». Он долго молчал, держа конверт в руке. Никто раньше не отказывался от его денег. Но в тот момент он понял, сила этой женщины не в жестах, не в словах, а в чистоте сердца. Она жила не ради выгоды, а ради самого смысла помогать, не ожидая ничего взамен. «Вы изменили меня, Анна», — тихо произнес он, — «я привык покупать все. А теперь понимаю, что главное нельзя купить». Она улыбнулась. «Привычки, Саид. Просто заведите новую, благодарить жизнь, а не считать деньги». Он кивнул, опустил взгляд и сел в машину. Когда двери захлопнулись, Анна стояла у входа, пока автомобиль не скрылся за поворотом. Ветер тронул ее волосы, и в груди появилось странное чувство, смесь грусти и радости. Она знала, теперь этот человек действительно живет. Прошло 2 года. Зима снова окутала Москву. В больнице было тихо, когда медсестра получила письмо, написанное на плотной кремовой бумаге. Внутри – фотография, Саид, стоящий в саду, окруженный детьми. На его лице – та самая русская улыбка. На обороте – надпись на аккуратном русском языке. «Каждое утро я открываю окно и говорю себе: доброе утро, Саид. Дышим глубже. Жизнь начинается с дыхания. Спасибо, Анна. Теперь это моя привычка».